Здравствуйте, ребята! Решила сделать камин к Новому году. Фальш-камин. Вот такое у меня уже получилось. Это я вам показываю в процессе. Сделала я его из 5 коробок. Такие вот коробки. Склеила скотчем. Сначала приклеила на клей, потом на ПВА клей. Такой у меня вот был момент. Это я клеила коробки. Потом замотала скотчем со всех сторон, чтобы оно не распалось. Сверху нарезала вот эти вот панели ПВХ. Отрезала от них кусочки. Кусочки буду крепить вот сюда, таким образом, по всему периметру, поверху. Далее буду здесь везде обклеивать. Сверху, снизу будут у меня плинтуса такие. Далее все вам покажу. Сейчас я клею плинтуса. Вот такие вот вырезала под 45 уголком. Здесь вот приклеила на клей, такой специальный для пенопласта. Муж помог, конечно, вырезать эти уголки, потому что я сама не смогла бы. И вот таким образом будет крепиться. Вот так. Вот такая красота у меня получилась. Мне понадобился еще картон. Большой кусок картона. Я поставила на него, приклеила плинтуса. Он у меня идет во весь размер. Вот так, по всей длине. Этот картон торчит у меня с этой стороны кусок, с этой стороны и сзади еще торчит. Чтобы он не заваливался, я еще приклеила плинтуса сюда, только наперед. Сзади ничего не клеила, сзади оставила вот так вот. Сверху точно такой же кусок картона приклеила. Вот у меня здесь идет картон. Вот, во весь размер. Во всю длину. Сверху картон я обклеила листами А4 бумагой. И вот такую вот красотень налепила я. Сыночек мне помогает. Все время помогал. Да, Миша? Надеюсь, вам понравится. Если что, пишите комментарии, кому понравилось, кому нет. Задавайте вопросы, буду отвечать.